Всем привет! Сегодня мы поговорим об оставшихся 5 видах септ-аккордов. Начнем мы с большого увеличенного септ-аккорда. Звучать он будет так. Состоит он из большой септимы между двумя крайними звуками. В ней 5,5 тонов. В середине находится увеличенное трезвучие, которое строится по большим терциям. Большой терций 2 тона, напоминаю. 2 тона, полтона, тон, полтора, 2. Дальше мы строим полтона, тон, полтора, 2. Получаем увеличенное трезвучие и сверху большая септима. Точно так же мы можем построить его от любого другого звука. Далее малый мажорный септ. Звучит он так. По краям находится малая септима, а внутри обычное мажорное трезвучие. Формула его такая. 2 тона плюс полтора. Большая терция плюс малая терция. И наверху малая септима. Далее малый минорный септаккорд. Звучать он будет так. По краям находится точно так же малая септима, а в середине обычное минорное трезвучие. Его формула такая: 1,5 тона плюс 2 тона. По краям 5 тонов. Получаем малый минорный септ. Дальше уменьшенные аккорды. Начнем мы с малого уменьшенного септа. И звучать он будет так. По краям у нас точно так же остается малая септима, в которой 5 тонов. А внутри уже будет не минорное и не мажорное трезвучие, а уменьшенное трезвучие. Формула уменьшенного трезвучия такая. Малая терция плюс малая терция. Это значит 1,5 тона плюс 1,5 тона. Он полностью строится на уменьшенных интервалах. И звучит так. И заключительный аккорд – это уменьшенный септаккорд, и звучать он будет так. Здесь у нас идет сплошное уменьшение. По краям уменьшенная септима, в ней 4,5 тона. Полтона, тон, полтора, два, 2,5, 3, 3,5, 4, 4,5. А внутри уже знакомое нам уменьшенное трезвучие, которое строится из малых терций. 1,5 тона. Плюс 1,5 тона и еще 1,5 тона, и получается уменьшенный септ. Чем больше вы будете практиковаться строить септаккорды от разных ступеней, тем легче вам будет применять их в своей музыке. Обязательно играйте их, пропевайте, стройте, и все обязательно получится.